понадобится клей ПВА, большой, Пена для бритья, вода, крем, в виде красителя у нас будут мелки для волос, зубная паста, загуститель, загуститель, который бывает на ответы. На всякий случай мы взяли 2 баночки. и мы будем перемешивать в вот такой емкости, будем перемешивать ложкой. Да, вот это не нужно. Поехали! Первое мы будем добавлять клей ПВА, всю банку. Потом мы будем добавлять пену для бритья. Подожди. Ух ты, какой он густой! Ага, я никогда не видела таких густых клеев. О, как его много! Конечно, почти профессиональный слаймер, но в жизни я такого густого клея никогда не видела. И наш следующий ингредиент это пена для бритья. Наверное, я тут. Хватит, Милана! Класс, сколько... Я так много пены добавила. Я никогда пену не добавляла. Всегда Алина добавляла, когда мы делали слаймы. Это вдруг я переборщу, Алина говорила. Третий ингредиент – вода. Ее надо добавлять не сильно много, но так как у нас густой клей, ее можно добавить. Добавила, сколько добавила. Теперь мы добавляем небольшое количество крема. Ой, сильно надавила. Как я смачно добавляю. Ой-ой-ой-ой-ой. Хватит. Сейчас мы добавим небольшое количество зубной пасты, потому что зубная паста очень сильно разжижает слаймы. У нас она зеленая. Зелененькая, да. Она Этого, очень наверное, вкусно хватит. пахнет. Мы решили выбрать из тех цветов малиновый. Мы будем такой мелок рассыпать, как говорится. Вот такой вот четверочкой. Ух ты, как красиво! Вау, да, очень красиво. Аккуратно. Вау! Такой красивый розовый цвет. Получилось тортик мороженое. Не вот то слово. листик, вот. такой. Листик. Сейчас мы этот торт и пирожное-мороженое будем перемешивать. Да. Вау, это мы так перемешиваем. Молодец. Он точно покрасится? Интересно. Вау. Мы перемешали уже, но там немного красителя не хватает. Но все равно он выглядит так, как будто взбитые сливки. Или крем даже. Нет, взбитые сливки не гуще, это крем, который добавляют в торт. С виду Очень красиво. съесть даже можно. А сейчас мы будем добавлять загуститель. Милана, добавляй. Его надо не очень много. Хватит. Моя очередь. Он так как будто Хватит. взбивается прям. Теперь перемешиваем. Да. Мы подумали, и оказывается загустителя мы добавили мало. Так что добавляем еще. Хватит. Пока не перемешиваем. Мама, он такой оранжевый. Как будто мы персиковый добавили. Или оранжевый. Ребят, мы пробовали этот слайм запустить и капсулой персила, и 5 банками тетрапарата, и мукой, и содой, чем
все равно. И мы подумали, что мы добавили слишком много пены. И поэтому он не загустился. Хоть мы и добавили много банок всего. И мы сейчас добавим еще клея, ПВА и прозрачного. Потом мы его... Нет, мы сначала добавим зубную пасту. Ну и будем добавлять теперь по чуть-чуть зубной пасты. Не то, что пены, как мы добавили. Ого. Добавили уже полтюбика зубной пасты и думаю, что этого будет достаточно. Теперь мы добавляем клей. Все. Мешай. Мне тоже буду. Ой, запачкалась. Так как уже выхода другого нету, будем добавлять этот лед. Да. Я уже буду мешать руками, потому что уже немножко неудобно мешать. Уже начал загущаться. Из-за того, что мы туда добавили еще 3 слайма. Еще. И такой 4 слайма мы уже добавили всего. Мне кажется, его надо немного подзагустить. Да, чуть наоборот. Вот такой вот рисунок получился. Ну, так себе получился, конечно. Но ничего страшного. Мы перепробовали уже очень много загустителей, клеев, и все равно у нас ничего не получилось, но он хотя бы чуть-чуть загустел. И подскажите, пожалуйста, как его можно загустить, чтобы он не лип к рукам. Потому что вот... Ребят, у вас не возникает вопрос, почему я на данный момент играю с вообще другим слаймом? Этот слайм я сделала из канцелярского клея, и он получился очень классный и не липучий. Он и кликает, и хрустит, он делает практически все. Ну, даже не практически. И такой же похожий слайм мы будем делать на моем личном канале, либо ссылка на него будет в описании. Тяжелый! Ой. Он очень тяжелый! Чего ты кричишь? Он самый тяжелый на свете! Ребят, на этой прекрасной ноте мы хотим закончить это видео. И не забудьте нажать на красную кнопочку подписаться. Поставить лайк.